Курортному сезону в Одесі бути. Так обіцяють посадовці як міста, так і області. Наразі на пляжах працюють водолази, очищуючи морське дно від небезпечних предметів. Окрім цього, обговорюється ще встановлення укриттів, де можна буде сховатися у разі атаки. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт новини Лайф. Скільки коштуватиме цього року відпочинок в Одесі і що можна буде подивитися про вартість оренди квартир та що впливає на ціну, ми поговоримо з рієлтором Веронікою Юськовою. Спрос есть, но пока, к сожалению, он очень маленький. Возможно, ближе к лету да, мы ожидаем какое-то пополнение туристов, но пока, пока это очень мало. Процентом соотношения, я думаю, с начала войны процентов на 40. Это, ну, если брать прошлые два года, да, в этом году, я думаю, к сожалению, это будет еще больше процентов, это будет процентов 50. Люди предпочитают либо уехать за границу, либо там, на Западную Украину, вот как показывает тенденция. В 22-м было больше людей, да, к примеру, если брать из объема да, 100%, то процентов 60 к нам приехало. В 23-м это было уже меньше, и я полагаю, что сейчас, в 24-м, учитывая ситуацию в Одессе, к сожалению, Будет еще меньше туристов. Стоимость упала. Если брать люкс сегмент это процентов 30-35. Если брать обычные квартиры, да, какие-то старый фонд это процентов 20. Я думаю, что цена играет большую роль и естественная локация. Люди стали обходить стратегические объекты, да, все, что вокруг просто даже не, ну, не рассматривается. Спрос всегда это был центр, и сейчас это тоже центр. Район парка Шевченко, Французский бульвар. И сюда, в сторону Аркадии, возможно, но Аркадия не так сильно популярна, потому что она сейчас очень густо застроена и много пробок, это не совсем комфортно для отдыха бывает. Скажем так, 8 из 10 запросов – это наличие паркинга либо укрытия в доме, если его нет, люди просто отказываются. Выгоднее это будет на данный момент в районе проспекта Шевченко, в районе центра пока это выгодно, да, я думаю, что в разгаре сезона цены все-таки повысятся. Район Аркадии будет чуть дороже. по стоимости ориентировочно, если брать двухкомнатную квартиру да, для семьи, в центре сейчас можно снять ее до 1000 гривен с каким-то хорошим ремонтом. В Аркадии это в пределах полутора тысяч гривен. В спальных районах это может быть и 700, и 800 гривен. Двухкомнатная квартира может стоить. Это западная Украина. Очень много туристов из Киева. Ну, пока так. Иностранцев, к сожалению, ну, по крайней мере, по прошлому году просто нет. Люди ищут такие квартиры с генератором, так как люди работают, им необходим свет, необходима беспребойная подача тепла, если это маленькие дети. И опять же, получается, что косвенным образом такие квартиры больше пользуются спросом и они лучше сдаются, поэтому собственник в основном может повышать цену, если это такая квартира. Но прямо вот так вот сказать, что квартиры с генератором сдаются дороже, такого нет. Приїхати до Одеси і не побачити її, все одно, що не приїжджати. Відчути дух міста, дізнатися про його історію, легенди та таємниці допоможуть екскурсоводи. Звичайно, частину екскурсійних маршрутів через війну довелося закрити, але це зовсім не означає, що нема чого показати. Про вартість та що обов'язково треба подивитися в Одесі, розповів історик та екскурсовод Ігор Мозговий. Маршруты не то что скоротились, просто людей стало меньше, туристов стало меньше, которые бы на эти маршруты ходили. Скажем так, не так часто мы начали ходить, как ходили раньше. Скажем, интервал этих экскурсий или маршрутов экскурсии, то есть оно в этом плане скоротилось, и количество людей на этих маршрутах, если раньше было там, ну, мы группу большую никогда не набираем, ну, до 10, то сейчас группа состоит где-то примерно 5-6 человек, в основном из-за этого. Из-за того, что людей, сказал, ну, не то, что их стало меньше, людей больше забот стало, да, а если внутренний турист, да, то он уже, в принципе, если Местных допустим, тех же одесситов то они уже, принципе, на каких-то экскурсиях были, соответственно, они уже отсеиваются в данном случае. Люди уже, скажем так, привыкли. У меня было не одно, несколько раз, когда мы вели экскурсию, началась воздушная тревога. Я предлагал куда-то уйти, допустим, да, в более безопасное место. Люди уже, скажем так, как страшно нельзя говорить об этом, люди уже начинают привыкать к этому. Поэтому это не является каким-то фактором. Почему стало меньше? Стало меньше, потому что у людей как бы или проблемы какие-то свои, да, или нет причины приехать, или откладывают на сезон. Все-таки Одесса это все равно сезонный туризм, как бы мы ни говорили. Да, то есть, как в этом году будет сложно еще представить. В том году было лучше, чем, конечно, в 2022 году. Как будет бы в 24-м, сложно говорить, как бы, но посмотрим. Май был очень, во-первых, хотя и погода была благоприятная, но туристов было очень мало. Я имею в виду приезжих каких-то, да, потому что события на не сейчас, а это основные такие наши туристы, такие в Харьков, Днепр, которые приезжали, если не брать во внимание внутренних, война внесла свои коррективы в том плане, какие маршруты появились. Понятно, что если человек приезжает первый раз, у нас как бы всегда топовая, она самая основная, это обзорная экскурсия, без нее никуда. Увеличился запрос на украинскую Одессу в том плане, что персонали, де, деятели культуры или там, творчества украинских, которые раньше не так, может, преподносились или не так был запрос на них, сейчас тоже увеличилось. Поэтому вот так вот. Что насчет памятников, то, в принципе, сейчас, слава богу, открыли уже и Стамбульский Греч парк, это, скажем так, такие основные локации, которые гуляя по Приморскому бульвару, все мы спускались. Поэтому, в принципе, ну да, Дюк сейчас закрыт, но все понимают, мы можем к нему подойти, посмотреть, скажем так. А так, в принципе, может быть неудобно, скажем так, логистически, когда мы гуляем по Приморскому бульвару, перейти, допустим, на Гоголя через Тещин мост, который пока что закрыт, да, приходится обходить по Сабанееву мосту. Но это такие нюансы, которые мы перетерпим. Мы и так Приморский не видели два года, и когда его открыли, это стало для нас событием, и многие мы видели, наверное, что люди прям пошли, потому что они хватало. То есть также с этими парками, которые вот возле прям. Самое главное, открытая Потемкинская лестница, и этого достаточно. И опять же, давайте не забывать, Одесса – это море, и мы его ждем сейчас, потому что туризм, да, памятники – это всегда как прилагательное к, к нашему морю. Вот если море будет открыто, а не так как в том году, а оно вроде должно быть открыто, так позиционируется. В том году мы открыли его в конце сезона уже в конце августа, поэтому сложно что-то говорить. Если сейчас оно будет открыто, то будут и туристы, а памятников у нас достаточно в принципе, которых посмотреть, которые, да, некоторые из них закрыты, но я всегда подхожу, рассказываю, там есть на них изображения на некоторых, которые там что, чем они закрыты, да, это и в Горсаду у нас такая история, и на площади Веры Холодной там где Петя и Гаврик, там нарисовано, в принципе можно визуализировать и рассказать. Также и в топ как вы говорите, у нас, допустим, есть такая вот вещь, которая только в нашем городе может есть, но ну, и в других городах она не так э, популяризируется, это одесские катакомбы, допустим. Сейчас очень хорошо, что они есть, как в черте города можно спуститься, да, и так и знаменитые нерубайские, которые были уже там на протяжении там, 40 лет. Сейчас можно и далеко не отъезжая, скажем так, далеко, можно спуститься в город. Есть кладбища, очень стали интересные, начали часто водить на экскурсии, допустим, казацкое кладбище, да, вот у нас есть, да на Хаджи, возле Хаджибея Скалимана, который тоже туда интересно поехать, посмотреть. Это история, которая была до, скажем так, первоначального основания города, да, то есть как оно было до. Поэтому, в принципе, места есть, они постоянно увеличиваются. Дворики очень популярны, что очень, я обратил внимание, знаете, люди изголодались, я имею в виду жильцы этих дворов, которые от туристов. Если раньше люди уже подустали и так уже намекали, ну сколько можно. Поэтому я, когда большая группа, никогда не заводил двор, понимал, что это, скажем так, ну зона людей, да, поэтому сложно с этим было. Сейчас вы не представляете, как люди довольны, когда ты заходишь, они сами начинают чуть ли не проводить экскурсию. Вот недавно у меня была история, когда нас пригласили, мы чуть ли не за стол сели, хотя мы этого не просили силе. И ну, они сами начали рассказывать про историю своего двора, потому что люди сголодались от людей, от туристов, от общения, скажем так. Поэтому, в принципе, ну, у нас хватает. Главное, чтобы были туристы. Ну, скажем так, несмотря на то, что цены на все растут, да, и доллар вырос, который привязка ко всему у нас любят делать, цены у нас не возросли, потому что у нас не такой большой спрос сейчас на вот эти туристические услуги. Поэтому, если мы э, промониторим цены, допустим, обзорных экскурсий, скажем так, ну, берем классическую экскурсию, да, то если это будет э, э, групповая экскурсия, то есть, когда а ты непосредственно попадаешь в группу кому-то, то там цены варьируются где-то от 250 гривен до 350 человека. Допустим, вот и электромобильщики у нас часто мы видим по городу ездят, да, это примерно такие цены в зависимости от дальности маршрута, то есть там тоже разные маршруты есть. Если мы берем индивидуальные, допустим, потому что это больше сейчас привилегирует на самом деле, я хочу даже сказать, цена тут где-то валируется, ну, если от четырех человек берем семью, то это где-то от тысячи гривен и дальше по запросу, опять же, что человек хочет. Просто я хочу еще вспомнить, что сейчас как поменялось, скажем, контингент еще нужно проговорить, туристов, скажем так. Очень много, вот, вот индивидуально, почему индивидуально, у нас очень много сейчас пошла такая вот первых два года не было, сейчас очень много пошло наших защитников, которые приезжают с семьями. То есть в тот редкий случай, когда им выпадает какой-то отпуск, вот они приезжают в Одессу, вот они тут, может, не были никогда, или просто транзитом, переездом. Вот такая сейчас, скажем так, контингент появился, когда вот именно индивидуальных очень много, когда вот приезжает там ребенок или двое, папа защитник бывает даже вот, в форме. И вот такие вот есть. Поэтому где-то от 1000 гривен и выше, в зависимости от времени. Ну, в средних экскурсии длится там 2,5-3 часа, а дальше уже по желанию гостя, как он там, что он хочет увидеть, какое наполнение ему надо, куда он хочет зайти или зайти. Вы смотрели проект «Новини Лайф». Подписывайтесь на нас, чтобы быть в курсе всех актуальных событий.